будто ночной город такой здесь. Здесь почему-то фиолетовое на камере. Ух ты, красиво. Перекинешь мне потом? А вон уголек. Аккуратно. Листик. Понятнее такие. Здесь, наверное, на всю округу воняет этим. Ты не знаешь, что какая-нибудь Полина с Ульяной сидят рядышком такой. Думаю, какие-то подруги. Тушим огонь. Осталось тогда. А также бывает жизнь. Посмотри. Они фиолетовым отдают, Полин. Ну да, здесь на камере вообще фиолетовое. Я же сказала. Это Леша с Леной, скорее всего. А? Это Леша с Леной, скорее всего. Брат наш, сестра наша и друг этот Леша.